Давай представим, что будет, если холодильники начнут шантажировать фотографиями изнутри. В сеть утекли тысячи интимных фото сосиски без упаковки, обгрызанные сырки и недельный борщ, зеленый, как зависть тещи. Холодильник присылает на почту фото, где ты в 3 ночи стоишь в трусах, с майонезом в одной руке и отчаянием в другой. Кто-то умудряется откупаться мороженым, а кто-то даже пошел на сделку и обещал не хранить больше лук без пакета. Полиция безмолвствует, потому что сама боится огласки своих салатов 2014 года. Подпишись, пока холодильник не слил в сеть твой полуночный роман с колбасой